Артель, 5 часов утра, и утро начинается не с кофе, а с чего? Правильно, с посадки бананов. Есть у меня пара кустиков, вчера привез, луночки подготовил, сейчас буду сажать. Хорошего продуктивного дня. Бананы, кокосы, апельсиновый рай, стоит только захотеть, можно и звезды. И это не шутка, реально посадил два банана, в том году три посадил, один из них прижился, не успели до мороза схватиться, а это вот реальный бананчик будет у нас вот здесь вот создавать такую вот заставочку. Здесь ребята отдыхают, и в общем будет прикольно, как в тропиках, только в Георгиевске, вот там так все будет. А они растут до 3 метров в высоту, плоды, конечно, мы с них не ждем, потому что они не вызреют, но будет очень красивый огромный куст, и каждый год он будет все больше и больше нарастать, потому что банан — это трава, у нас она зимует. Подрезается вот так вот, под там 10-20 сантиметров оставляется, на зиму закрывается, утепляется, и все, и нормально зимует. Но с каждым годом все больше и больше будет разрастаться. Такие вот планы. 7 утра. У нас в артели, как лучше, традиция. Играет гимн автоматически, Алиса включает каждый день. Вчера Геннадий Николаевич настоящий вымпел принес победителю в социалистических соревнованиях. Это натурально, это не какой-нибудь там плакатик, это настоящее тех времен. Так что соответствующая символика у нас тут появляется в нашей дружной столовой артельной. Что, как говорится, любишь в газоне валяться, люби и косить его. Неделя прошла, как постелили рулонный газон, пора постригать. Сын сегодня начал, я сейчас продолжу, потому что начинает колоситься, а это уже пора, значит. В темно-синем лесу, где трепещут осины, где с дубов колдунов облетает листва, на поляне траву зайцы в полночь косили и при этом напевали странные слова. А нам все равно, а нам все равно, пусть боимся мы волка и сову. Дело есть у нас в самый жуткий час, мы волшебную косим трын-траву. А дубы-колдуны что-то шепчут в тумане, у поганых болот чьи-то тени встают. Косят зайцы траву, трын траву на поляне, и от страха все быстрее песенку поют. А нам все равно, а нам все равно, пусть боимся мы волка и сову. Дело есть у нас в самый жуткий час, мы волшебную косим трынь траву.